Вот она классика ошибок. Перед вашими глазами ключевая, самая популярная ошибка на стройке. Какая? Запланировали высоту такую, а сделали вот такую. Соответственно, что начинают переносить, удлинять провода и делать все, чтобы телевизор все-таки оказался нормально повешен на стенку. Казалось бы, такая мелочь. Никто не помнит о том, что крепеж и розетки должны быть под крепежом. Но никак не ниже, никак не под телевизором. Сколько раз можно объяснять?